Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Меня зовут Юлиана. 4 декабря. Если вы услышали стук в дверь, ни в коем случае ее не открывайте. Сегодня я вам расскажу, что это может значить. Несмотря на то, что 4 декабря является волшебным днем, который запускает денежную энергию, но и также он является опасным днем, и сегодня я вам расскажу, чем он опасен. 4 декабря это идет праздник введения во храм Пресвятой Богородицы. И многие уже могли догадаться, что он посвящается Матери Иисуса Христа Марии. Но почему именно 4 декабря идет опасный день? Несмотря на то, что Пресвятой Богородице молятся как защитницы, 4 декабря все же несет в себе много опасностей, и возникают они из-за того, что сошлись определенные факторы. Согласно народному календарю, праздник Введения сигнализирует о наступлении зимы. Вот только с приходом холодов пробуждалась и нечистая сила. Люди верили ранее, что сам дьявол по земле ходит и пытается подкупить путников, соблазняя их своими дарами. В это же время вся нечистая сила пытается пробраться в дома и принести с собой беды. Поэтому важно было с утра обязательно помолиться. Молитву можно читать любую, какую вы знаете. Очень важно в этот день не вестись на соблазны. Конечно, сильное влияние оказывает и лунный календарь. В принципе, у него хорошая характеристика, но так как вы уже знаете, что в этот день выступает знак зодиака Рак, а он достаточно эмоциональный представитель, который должен сдерживать чувства и контролировать себя. Очень важно в этот день научиться себя контролировать. Ни в коем случае нельзя ругаться в этот день. Старайтесь провести его в максимально миролюбивом настроении. Не вздумайте вступать с кем-либо в споры и конфликты. А лучше сделайте, как я вам и сказала в прошлом видео, угостите человека чем-нибудь сладким. В народе говорят, кто 4 декабря поссорится, тот до следующего года покоя не найдет. Поэтому лучше не рисковать, тем более Новый год впереди, старайтесь сдерживать эмоции. Ну и, конечно, ни в коем случае, если вы в течение дня, особенно вечером, услышите стук в дверь, ни в коем случае не открывайте дверь. Если у вас все ваши родные находятся дома, а вы вдруг услышали стук в дверь, либо стук в окно, ни в коем случае в этот момент не открывайте ни дверь, ни окно, так как это считается, что стучится сама нечистая сила, и стоит только открыть дверь, вы можете ее запустить в свой дом. Также ни в коем случае нельзя открывать окна в этот вечер, потому что нечистая сила будет всячески стремиться проникнуть внутрь, используя и двери, и окна. Ну и, конечно, чтобы себя защитить, вам достаточно просто на входной двери, можно даже карандашом, любым простым, можно ручкой нарисовать любой крестик. И когда будете рисовать, скажите такие слова. Защита стоит, дом охраняет, никого не впускает. Сказали один раз и все, и пусть этот крестик, даже самый маленький, можно нарисовать, пусть он у вас ночь пробудет либо на двери, можно также и на окне. Вот таким образом вы 4 декабря защитите свой дом и не позволите нечистой силе пробраться в ваш дом.